Вітаю хороші, Мене звати Мар'яна Черкаса, Сьогодні до нашого ефіру долучаємо міжнародного астролога Влада Роса. Будемо розмовляти абсолютно на різні теми. Не перемикайтесь, буде цікаво і ексклюзивно. Не забувайте підписуватись на наш канал. У нас вже більше 100 тисяч підписників. Тому долучайтесь тут цікаво, актуально і, звісно, дуже корисна інформація. Лад вітаємо вас на нашому каналі Астрофеномен, раді вас бачити, і власне розмови не вщухають на рахунок того, що ж далі буде між стосунками України та Сполучених Штатів Америки. І зараз так всі спостерігають за тим, саме як будуть відбуватись перемовини. Власне, коли реальних очікувати перемовин між Україною та Росією? Чи будуть вони взагалі? Як ви відчуваєте, як ви це бачите? Ну, как раз эта неделя решающая, для этого тем более на этой неделе будет происходить затмение. Меркурий становится ретроградным, говорит о том, что можно возобновлять всякого рода переговоры, взаимоотношения, и, например, те переговоры, которые были прерваны, их можно теперь восстановить уже на уровне джеды да, в Саудовской Аравии. Поэтому очень хорошая позитивная неделя, кармически неотвратимая, когда происходит затмение. Это фатально врывается в события, в жизнь как людей, так стран, так и государственных деятелей. Поэтому неотвратимость этих встреч обозначена. Сначала во вторник встретится наша делегация с американцами, обозначит свои красные линии. В среду их там нет, как обычно, они говорят, что их там нет, но на самом деле они там будут, россияне будут вместе значит, с американцами, тоже уже там с Витховом и с другими деятелями да, обозначить свои красные линии. Ну и, конечно, на прямые переговоры, если удастся, да, был, выйдет сам Зеленский с Лили Путиным, который может неожиданно приехать тоже в Саудовскую Аравию, либо будут очень важные ключевые люди, да, например, с их стороны Лавров, с нашей стороны это будет Умеров там, или, например, министр иностранных дел Сибига с Лавровым встретится и подпишут как бы меморандум о начале, значит, с о начале конца войны, о начале того, что в конечном итоге будут обменены военнопленные к Пасхе. Ну, в общем, этот момент, который они должны значит, обсудить все взаимосвязи, договоры на ближайший месяц и выйти уже на какие-то конкретные договоренности, значит, к Пасхе. Ну, а я, как утверждаю, раньше говорил, что с эсфайр, то есть прекращение огня может состояться уже в мае месяце. И там Лили Путин может объявить о победе российской Федерации над НАТО, потому что он скажет и объявит все, НАТО выходит из Балтийских стран, из Германии, американские войска покидают Европу, мы победили. В общем, такой план и очень ключевая важная неделя. Если не договорятся, война может продлиться до конца года. Если все-таки найдут Які-то точки соприкосновения, війна закінчиться в має місяць. Дякую ще раз за цей прогноз. Давайте далі поговоримо із вами на інші важливі теми. Зокрема, те, що Зеленський, начебто, вибачився все ж таки перед Дональдом Трампом. Це вимушена дія, чи його все ж таки змусили? Ніщо да не змінилося. Тут же саме письмо і тут же текст. В Твиттере, который написали ему англичане, просто опять продублировал один из людей Дональда Трампа. По-моему, это Витков сказал. Ну, все то же самое. как бы Зеленский два раза уже не, не изнесялся по этому поводу. Он, может, он второй раз там продублировали письмо Дональда Трампа. Он ничего такого не делал. Единственное, что сделал Владимир Зеленский, несгибаемый наш лидер, Uh, что он всего лишь выразил сожаление о том, что так произошло. Если это можно назвать извинением, ну, пускай в Америке так считают. Спасибо вам, за эту ответ. Uh, чи варто розраховувати на відновлення допомоги від США? Нет, ее никогда не будет, и пускай не морочит голову, что будет президент Зеленский, не будет, уйдет он в отставку, не уйдет. Нам они заблокировали помощь даже Джо Байдена. Поэтому миллиард долларов, который нам должен был дойти в виде военной техники и помощи, не дойдет даже от Джо Байдена. Потому что там находятся совершенно жуткие твари, да, которые теперь у них союзник Москва, а Европу они должны разрушить. Евросоюз это должны они разрушить. Они даже не приняли министра иностранных дел Кайо Каус у себя. Рубио ее не встретил, когда она преодолела океан и прилетела в Вашингтон но они должны избавиться от бюрократии европейской, так они считают, уничтожить Брюссель, никакого Евросоюза не должно быть, ну и для этого они натравливают Москву на балтийские страны. Поэтому все меняется, ни в коем случае нельзя сейчас видеть в американцах наших друзей, теперь это наши враги, а союзник у Америки теперь Москва. Вот как ни странно, ну, союзник против Пекина, так считают американцы. Канада чи залишиться у складі а, сполуч... власне, хотіла сказати у Сполучених Штатів Америки, але насправді ми ж розуміємо, що чи залишиться Канада Канадою, чи все ж таки розпочне Трамп певну якусь свою війну проти цієї країни, і безпосередньо увага всього світу переключиться із України на конфлікт між Канадою та Сполученими Штатами? Ну, чтобы воевать с Канадой, надо тогда Америке точно выйти из НАТО, вот, потому что она, по договору НАТО Америка США должны защищать Канаду, а не нападать на нее. Ну и там поменялся теперь у них новый премьер-министр, супер-классный, шарящий в экономике. Он много раз это доказывал, находясь на всяких супер-классных экономических постах, что в Канаде, что в Британии, да, и возглавлял там всякие экономические ситуации в банках и Банк Англии, Великобритании он возглавлял. В общем, абсолютно шарящий человек. Я вам скажу по-другому. Канада не войдет 51-м штатом в Америку. Канада станет страной, входящей в Евросоюз. Она подаст скоро заявку в Евросоюз. И Канада станет значит, американской страной, которая будет находиться в Евросоюзе. Всех канадцев привет, поздравляю. Но особенно то, что премьер-министром Украины, по Фрейду ошибся, премьер-министром Канады стал, значит, кум нашей прекрасной, значит, наш политик, который там находится, да, в общем, возможно, думали, что и она станет как бы премьер-министром, но, тем не менее, хорошо, что Його кун став прем'єр-міністром, поэтому це очень хороший прем'єр для нас. Я думаю, все буде замечательно для нашої країни з цим прем'єром Канади. Дякуємо, Влада. Давайте також поговоримо про те, які на сьогоднішній день стосунки має Трамп із Лукашенком. Чим він йому цікавий, що він від нього хоче, і власне чи будуть якісь зустрічі тет тета тет із цим диктором? Ну, он ему, прежде всего, калием очень заинтересован, потому что он хочет... Самый большой подставщик удобрений калия – это Канада. Там блокируется теперь и удобрение. Он хочет заблокировать 25% мыта сделать для канадцев. И практически на шару очень дешевый калий из Беларуси себе. Поэтому он снял все санкции на калий, значит, удобрения из Беларуси. Теперь они напрямую будут, наверное, отправляться в Америку. Ну, просто big deal, да, ничего плохого, просто деньги, просто бабки. Мы прекрасно видим циничного, ужасающего барыгу, который дорвался до власти в Белом доме, для которого нет никаких ценностей, есть только одна ценность – доллары, зелень, да, золото. Вот. И Дональд Трамп должен теперь, конечно, быть вместо Франклина на 100 долларовых купюрах. Как-то так, там Франклин, а ведь должен быть Дональд Трамп такая вот ситуация. Короче, Скрудж Макдак находится значит, в Вашингтоне, возглавил Белый дом, ну а Россия столько пообещала ему денег, что он не мог никаким образом не перейти на сторону Москвы. Поэтому вот такая очень разочаровывающая ситуация. Нельзя барыг допускать до власти. Мы сами знали в Украине, когда барыга доходит до власти, ну, например, Петр Порошенко, к чему это Привело нашу страну, К тому що все-таки після него на нас напали, і у нас при его правлении забрали Крим, Донбас, там і так далі. Нічого не смог звернути. Влади, як вважаєте, чи є дійсно загроза відключення сторінку для України, чи маємо ми якісь альтернативи на сьогоднішній день і як це може вплинути в цілому в принципі на хід війни? От я роблю харарну карту от. И Сатурн в седьмом доме Харарной карты уничтожает вопрос, говоря о том, что этого не может быть от слова совсем. Не бойтесь, старлинки не будут отключены. В любом случае, про запас мы будем иметь и другие средства, и другие спутники. Тут же и ЛТСТ, да, там и другие спутники европейские. Ну, и люксембургские там предлагаются, и французские, и спутник, значит, Виасат английский, но на всякий случай мы, конечно, будем иметь их технологии, свяжемся, но ничего лучше, чем значит, Старлинки на низкой орбите, они находятся, пока не, придумано и показывает как бы, такая ситуация. Если нам отключат Старлинки, завалится вся, значит, я бы так сказал, вот, вот эта эпоха, связанная с ним, с Илоном Маском, просто он может вообще обанкротиться. Еще его бумаги могут упасть еще на 100 миллиардов долларов. В начале года состояние Илона Маска было 400 миллиардов, сейчас уже 300. Если отключить украины страйлинги, может быть 200. Как-то за полгода, так прям располовинить свое состояние, это будет для Илона Маска сложно. Поэтому он заявил, что он никогда, ни при каких обстоятельствах, не отключат старлинки Украины. И вопрос говорит о том, что да, это точно, никакие старлинки не будут отключены в Украине. И есть еще и частные пользователи в том же Киеве, Одессе, Львове, других городах Украины. Их тоже не отключат. Дякую, это просто порадовало, я, я сподіваюся. Uh, ця новина на сьогоднішньому ефірі. Давайте також поговоримо про ситуацію на Курщині. Всі дійсно дуже занепокоєні про те, що наші військові можуть вже найближчим часом опинитися в кільці, а можливо і вже опинилися, але ми цього не знаємо. Так uh, яка в цілому там ситуація? Чи зможемо ми врятувати людське життя? Чи доведеться нам відступати? Чи є загроза на найближчій області, зокрема на Сумську область? Ну, есть просто договоренность, что не могут начаться мирные переговоры между нами и Россией. Настаивать настаиваю Дональд Трамп, чтобы мы вывели свои войска из Курской области. Мы это уже начали делать, перебросили очень многие войска прямо под Покровск, чтобы все-таки отбросить врага от как кусающего угля. Он нам жизненно необходим, чтобы поддерживать ТЭЦы, да, чтобы у нас была энергетика на угле. Все, что можно каким-то образом загружать, Ахметовские компании. Поэтому мы уже просто выполняем установку Дональда Трампа, чтобы начать мирные переговоры с, с Рашей. Главное условие – выйти, выход из Курской области у нас. Мы это делаем элегантно. Мы делаем, как бы, что мы сопротивляемся, что вот у нас такое, нас разделили там всю сложную ситуацию, чтобы не закралось какое-то сомнение украинского народа. Но на самом деле мы сдаем Курскую область прямо сейчас. Есть даже такой срок, две недели, что это инсайт такой, что в течение двух недель мы должны покинуть Курскую область. Посмотрим, реализуется это или нет, но я думаю, что чтобы достичь хоть каких-то договоренностей о том, что будет СССР, окончание огня в мае месяце, вот нас поставили вот перед этим, как бы ударили как бы палкой по, как говорится, по морде осла. Помните недавно выражение Келлога, да, что вот там нас так ударили. Вот да, вот главное условие выйти из Курской области. И мы, конечно, элегантно это делаем. Как бы все сложно, мы не справляемся. Но, на самом деле это э, однозначный отвод войск, о чем сегодня Сырский в общем, и заявил. Влади, а чи буде Росія в цей час покидати якісь наші території? Тобто чи є безпосередньо в Україні шанс на деокупацію якогось населеного пункту? Ну запорожська АЕС і п'ять енергоблоків повернутися в Україну про тому, щоби рідко зігнення мінерали то образом потрібно дуже багато енергії, Невообразимо багато, Поэтому Дональд Трамп за інтересован вернуть значить. Запорозької состав України, щоб благодаря этой энергии добывать редкоземельные минералы, мінерали, які собирается підписати в ближайше время. Давайте поговоримо про Російську Федерацію, оскільки вона ще існує, сподіваємося, що залишилось недовго, але ж я же... теж так думаю. Недовго да? существувати, коли Плутон символ смерті розрушення войну в нього знак за Тобто, там був каже, що дексиліт, вона відразу согнеться. Там буде 12 до 20 там літ знаходиться. Бліжачі 10 літний укакошить. Це неймовірно хороша новина. Я сподіваюся, що дійсно все ж таки так і буде і раніше розвал цієї псевдоімперії станеться, але чи будуть у цьому році якісь певні. Заворушки у самій Росії можливо будуть якісь сутички навіть між представниками влади, між політиками, Між Путіном або між кимось іншим. Ну або ж громадяни стануть їхні свідоміші. Я звісно, це не дуже вірю, але ж ну час у нас сезон затміні одну в марті, друго в сімтябрі, або сітябрь саме служні період, же як февраль, март в Російської Федерації. Вічна не февральські мартовські по новому стілі революція також. значит, октябрьский, то есть с августа по октябрь у них такой сложный период, тем более в сентябре тоже серия затмений будет происходить. Поэтому всегда перевороты случаются в серию затмений. Я абсолютно убежден, что убьют или отравят Лили Путина, его не будут существовать, уничтожат всех этих Патрушевых, уничтожат всех этих там этих Ковальчуков, которые придумали эту войну, всяких снимут Сергеев Королевых, там Бортниковых. Все они поздыхают. В конечном итоге будет очень большая очистка, большой переворот. Ну, а какой-нибудь полководец, который очень популярен в армии, может неожиданно, значит, пойти и опять, как в свое время Евгений Пригушин, да, пойдет на Москву, да, и возьмет ее и как бы скажет: "Ну все, пора уже, пора. Да. Мы боролись за Россию, а тут договор подписан, что, оказывается, американцы будут разрабатывать значит, всякого рода редкоземельные минералы в Российской Федерации. Еще и шельф добывать нефть и газ со шельфа Северного Ледовитого океана. Ну, просто какой-то позор, да? Поэтому какой-нибудь популярный Теплинский пойдет на Москву. Я им еще отдаю <как> пальму первенства в этом вопросе. И он может в какой-то момент не выдержать и так же сделать, как это сделал Евгений Пригожин. Поэтому ждем какого нибудь десантника Теплинского с походом на Москву. Дякую, Вади. Ну і на завершення, давайте поговоримо, чи зможе Україна уникнути певних майданів, певних заворушок, про які зараз дуже активно багато говорять у суспільстві. Хтось говорить про те, що це буде організовані майдани рукою Кремля. Хтось говорить про до них будуть про те, що до них будуть залучені представники Сполучених Штатів Америки, чи зможемо ми найближчим часом знову стати єдині сильні і могутні? Ну, человек с черным лицом и белыми руками, то есть замысел есть как бы такой символ, но реализация все равно не получится белые руки, да, такой символ эзотерический. Поэтому да, причем уже есть такие люди, которые одобрены Москвой и одновременно Дональдом Трампом, кто должен стать президентом. Есть две кандидатуры. Вот это Юлия Тимошенко, которая очень нравится Кремлю, в большей степени даже, чем Порошенко. Но Трампу и нынешнему Вашингтону, Белому дому, больше нравится Порошенко. Поэтому они делают ставку на Порошенко. Значит, в Москве не против Порошенко. Они прекрасно понимали, как они ладили при нем. Что самые пропагандистские их каналы Медведчука работали именно при Порошенко. Все они пооткрывались. И, конечно, там были всякие сверночуки, которые торговали с ДНР и ЛНР вообще. Поэтому Москва делала ставку на Порошенко, поэтому он попал под санкции Владимира Зеленского. Все думают, почему Порошенко попал под санкции Зеленского. Отвечаю вам, это именно тот человек, который хочет устроить Майдан, скинуть Зеленского и вот водрузить свой Порошенковский флаг над Майданом независимости.